Умер же и воскресе, и даровал нам страшное сие иже, животворящее таинство во благодение и освящение души телес наших, дашь быть и сим, и мне, во исцеление души же и тела, во отгнание всякого сопротивного, просвещение очью сердца моего, в мир душевных моих сил, в веру непостыдную, в любовь лицемерную, во исполнение премудрости, в соблюдение заповедей Твоих, в приложение божественное Твое, благодати и Твоего царствия, присвоение, да во святыне Твоей, теми сохраняем Твою благодать, поминаю всегда, и не к тому себе живу, но Тебе, нашему владыце и благодетелю, и так у всего жития исшед, о надежде же живота вечного, в пресносущный достигну покой, и держа празднующий глаз непрестанный, и бесконечную сладость зрящих Твоего лица доброту неизреченную, Ты будешь истинное желание, и неизреченное веселье любящих Тя, Христе Боже наш, и Тя поет вся тварь во веки. Владыко Христе Божие, Царю веков и Содетелю всех, благодарю Тебя во всех. Я же ми еси подал благих, и о причащении пречистых и животворящих Твоих таинств молю оба Тя, блажий человек, любче, сохрани мя под кровом Твоим и сини криву Твоею, и дай мне чистую совестью даже до последнего моего издыхания достойно причащайтеся святых Твоих, святынь Твоих, во оставление грехов и в жизнь вечную, Ты бо еси хлеб животный, источник святыни, податель благих, и Тебе славу высылаем с Отцем и Святым Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Давай пищу мне плоть Твою волею, огонь, сы и опаляя недостойное, да не опалиши меня, Содетелю мой, паче же, пройди во уды моя, во вся составы, во утробу, в сердце, опали терния всех моих прегрешений, душу очисти, освети помышления, составы утверди с костьми в кубе, чувств просвети, простую пятерицу, всего мя, пригвозди страху Твоему, присно покры, соблюди же и сохрани мя от всякого дела, и слова душетленного очисти и умы, и украси мя, удобри, вразуми и просвети мя, покажи мя Твое селение единого Духа и никто му селение греха, да я ко Твоему дому входом причащения, яко огня мне убежит всяк злодей, всяка страсть, молитвенники Тебе приношу вся святые, чиноначалье же бесплотных, предтечу Твоего, премудрые апостолы, и сим же Твою нескверную чистую Матерь, их же мольбы благоутробный прими, Христе мой, и Сыном Света соделай Твоего служителя, и Ты его еси освящение единый наших, блаже душ и светлость, и Тебе любоподобно, яко Богу и Владыце, славу всего ссылаем на всяк день. Тело Твое святое, Господи Иисусе Христе Боже наш, да будет мне в живот вечный, и кровь Твоя честная, в оставлении грехов, будешь же мне благодарение сие, и радость, здравие и веселье, страшное же и второе пришествие Твое, с подобием мя, грешного, стать одесную славы Твоя, молитвами пречистой Твоей Матери и всех святых. Пресвятая Владычице Богородице, свети помраченная моей души, надежда, покрови, прибежище, утешение, радование мое, благодарю Тебя, яко сподобила мя иси, недостойного причастника быти пречистого, тело и честное, крови Сына Твоего, но родшая истинный свет, просвети моя умное очи сердца, я же источник бессмертия росшая, оживотвори мя, умершленного грехом, я же милостивого Бога, любоблагоутробная Мати, помилуй мя, дашь мне умиление и сокрушение в сердце моем, и смирение в мыслях моих, и воззвание в пленениях моих, помышлений моих, и сподоби мя до последнего издыхания, неосужденно при Мати пречистых тайн, освящение во исцеление души и тела, и подашь мне слезы покаяния и исповедания,
воеже петь и славить Тя во вся дни живота моего, яко благословенно и препрославлено еси во веки. Аминь. Ныне отпущаешь раба Твоего, Владыка, по глаголу Твоему с миром, яко видест очи мои спасение Твое, еже и сил готово пред лицем всех людей, свет во откровении языков и славу людей Твоих, Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пресно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство, сила и слава, со Сына и Святаго Духа, Духа и Непричнего, во веки веков. Аминь. Уст Твоих, яко же светлость огня, воссиявши благодать вселенную просвети, не сребролюбие мирове сокровище снизка, высоту нам смиренно мудрее показать, но Твоими словесы, наказуя, Отче Его, не златоусти, моли Слово Христа Бога, спастися душам нашим, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От небес приял еси божественную благодать, и Твоими устнами вся учиши, уклоняйтесь в Троице единому Богу, Иоанне Златоусте, все блаженнее, преподобнее, достойно хвалим Тя, есть Его наставник, яко божественное являя, и ныне пресно и во веки веков. Аминь. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвари, яко благая, на помощь нас, верно зовущих Ти, ускори на молитву и подчися на умоление, предстательствующий присно Богородице, чтущих Тя во всю землю. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молитвами святых, Отец наш, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Подходите ко Христу.
Святой Духе. Благословение Господне на вас, только благодать у человека любим всегда, ныне, присно и во веки веков. Аминь.